Так, всем привет! Сегодня я расскажу про мотоцикл Street 250. Мотоцикл Street 250 это классический дорожный мотоцикл, но выполнен в стиле скрэмблер. У нас двухспецованные колеса, универсальная резина, круглая фара и посмотрите, какой внешний вид. Любители классики он точно не оставит равнодушным. Здесь у нас установлен 250-кубовый карбюраторный двигатель с электрокикстартером. Плюс здесь у нас идет коробка на 6 передач механика. Плюс у нас установлен дополнительный масляный радиатор для лучшего охлаждения. На мотоцикле установлен вот такой вот кожух для защиты двигателя, чтобы с переднего колеса грязь не закидывала на двигатель, на стенки цилиндра. Переднее колесо идет у нас 100 на 80-17 на спицах вот таких красивых закрученных. Плюс у нас идет универсальная резина. На некоторых скрэмблерах еще более универсальная идет, более агрессивная резина. Но здесь она подойдет и для асфальта, и для бездорожья. Заднее колесо идет 130 на 80-17 с еще более жестким протектором. Задние тормоза гидравлика, спереди также у нас гидравлический тормоз. Цепь у нас установлена 428, звездочка задняя идет на 40 зубов, что говорит о хорошей максималке этого мотоцикла. Плюс не забываем, что у нас 6 передач. Вот такой вот интересный кронштейн для номера и дополнительное крыло. Если будете ехать по бездорожью, грязь не будет закидывать вам на спину. На мотоцикле у нас установлены дуги безопасности с такими вот отбойниками, плюс установлены туманки для дополнительного освещения. По мотоциклу очень много положительных отзывов именно по фаре. Посмотрите, какой свет. Все очень ярко, хорошо светит. Туманки также переключаются на ближний и дальний свет. По пультам, по рычагам у нас все примерно одинаково, как у всех мотоциклов. Справа зажигание, свет, габарит, стартер. Но у нас такие же интересные зеркала идут, как на мотоцикле Cobra SRM. Но вы можете поставить классические зеркала, крепления тут уже стоят. Также у нас установлена такая прикольная приборка, круглая. В принципе, все очень хорошо видно. Самое главное, скорость, обороты, передачи, все показывает. Сзади у нас также установлен светодиодный стоп-сигнал со светодиодными поворотниками. По посадке этот мотоцикл очень удобен даже для людей выше 180 сантиметров, потому что подножки тут расположены низко и есть пространство для ног. И здесь очень удобный бак, он очень широкий, поэтому есть вот такие вот специальные места, куда можно упереться коленями в бак и удобно держать мотоцикл. Тут у нас идет один из самых больших баков, тут у нас идет объем около 15 литров. Расход, напомню, тут всего 3-4 литра на 100 километров, 92-95 бензин. Также у нас есть полноценное пассажирское место, оно отделено от водителя, чтобы пассажир на вас не скатывался. Есть подножки для пассажира. И также у нас есть площадка для багажника, можно установить кофр. Не на всех дорожных мотоциклах такая площадка есть.